Наше шоу, оно реалити-шоу. У нас помимо сцени, сценической стороны и стороны нужны еще определенные данные для участия в нашем проекте. У вас блестяще с точки зрения ар артистических, пиафических пев данных. Не хватает вам немножко пороху по части, да, вне сценического. Вы про проходите в, там, в десятку, в двенадцать лучших. Но в восьмерку лучше, к сожалению, вам заскочить не удалось. I'm dying. I'm Юля з її світлом, талантом та ідейністю без проблем потрапила б у першу та другу фабрику зірок. Але цього року конкуренция вывелась надзвичайно жорстокою для маленькой оптимистки. Я была твоя поклонница. Не знаю, тебе это чем-то поможет или нет. Ничем, конечно. Здравствуйте, меня зовут Ольга Челиби, Я мастер спорта по художественной гимнастике. Найекстравагантніша учасниця нашого кастингу Ольга Челібі свого часу об'їздила всю Європу як танцівниця. Тому і досі не може забути смак успіху та глядацької любові. У мене огромна жажда зрителя, огромна жажда самореалізації в актерському плані, в плані вокалу. Вот. Поэтому мене безусловно привела життя на цей проєкт. Хорошие девчата, заветные подружки, Приветливые лица, огоньки, веселых глаз, Лишь мы затянем песню, Как все скворцы в округе голосами своими Поддерживают нас. А, я себя чувствую лаймой вот, лайма вайкули. Вот такой... -да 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 -да. is how I know you. А танцевать умеете вы, да? Да, вот вы... да. Я себе вижу породистой, то есть мне хочется громповать. Да, сиськи, да, мне есть сиськи, у меня есть пупа, все у меня есть. Меладзе не зміг відмовити собі у задоволенні побачити Ольгу ще раз у другому турі. Так що так. Пропала собака. Все пропало, все пропало, все забили, вийшло, розтерялась повністю стою. Сьогодні праздник у дівчат. Сьогодні будуть танці. И чувствуется эта поддержка, чувствуется это что, ммм, класс. А да, парни гордости полны, придирчивы, ужас. Расскажи, что с тобой? Я впервые в жизни пою. Второй О. раз. Честно сказавший человек, что поэт второй раз в жизни, очевидно, решила как раз оказаться в проекте на основании вот, имидж, образ, креативные творческие решения. Вперед, Олечка, за конветом. Он не там, он здесь. Да, да, да. Ура! <рик> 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 Всіх, хто приходив на кастинг, цікавило одне. Кого шукає продюсер фабрики Костянтин Меладзе? Легко сказати талант. Але що криється за цим словом? Вміння співати так. Проте можна не мати голосу у три октави, якщо ти маєш артистизм і природньо вільно почуваєшся на сцені. Танцювальні здібності потрібні. Але якщо твій вокал затьмарює інших, тобі пробачать незграбність на сцені, не прогавлять на кастингу людей із вражаючими зовнішніми даними. Проте до яскравої і привабливої зовнішності завжди повинні додаватися вокальні дані, принаймні потенціал їх розвинути і воля до навчання. Загалом важлива сукупність всіх цих якостей. Причому кандидат у фабрику зірок повинен бути не без характеру, яскрава особистість із силою волі і бажанням стати артистом не пройде просто так, повз Костянтина Меладзе. Дев'ятий місяць вагітності не завадив Гані Семеновій прийти на кастинг третьої фабрики зірок, адже вона опинилася за бортом першої фабрики за крок до її початку. Наш диалог беззвучен, просто горят глаза. Спасибо большое. Вот у нас второй тур э в июле. Вы до, до второго тура родить успеете? Или... Да, через по, по вашим о о ощущениям? Я ну, как бы предлагаю вам такую историю, что мы будем с вами продвигать мысль в плане «Рожайте, девочки, все будет нормально». И, и в силу того, что мы, в принципе, под, поддерживаем эту точку зрения и, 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 и хотим, чтобы у вас родилась музыкальная дочка вот. мы вам вручаем звезду спасибо огромное <правдающие> спасибо. удачи вам и счастливо вам родить Розрахунок лекарев выявился хибным и на другой тур кастингу Ганна пришла у двух с майбутнюю будущей дочерью So soon. петь первые там 2-3 месяца после Ей Она просто, так на это, это же нет, нет, Друзья, а как вы в принципе идти? видите? Маленького нет, ребенка оставить. Никак и, не и, видим. И и и, ну как это? Нет, да, это, да, это да. не может. Дополнительные ответственности морального... перед будущей планеты. Она очень положительная. В ней есть такое вот м, обаяние, это как это чистота есть. Э... Ветер северный! Прожающая на величезный живіт, Ганна и спевала, и танцевала, але на суддів це враження не справило. Їх хвилювало лише одне питання. Мне трудно представить, как вы можете трехмесячного ребенка бросить ради карьеры. Я думаю, что ребенок вполне может жить со мной в звездном доме. Когда я нахожусь на занятиях. Вы он... напрасно так думаете. Ну, ребенок в три месяца спит 17 часов в сутки. Кормить нужно раз в три, там, в два-три часа. То есть между кормлением у меня есть два часа, три часа позаниматься. возможно, что она режалась прямо в момент вот сейчас, нашего да. разговора. Леш, я понимаю, твою тягу как телепродюсера к э, каким-то взрывным креативным, креативным штучкам. Но это это не, не тот, ну, на мой взгляд, не тот может, креативный случай. Это, это ребенок, это здоровье. Припущення жюри справдилося. Ганна дійсно в цей час перебувала у пологовому будинку. У неї народилася дівчинка Аглая. Может быть, ты еще передумаешь и вообще не пойдешь за этим конвертом? Нет, пойду обязательно. То есть ты готова оставить своего ребенка для того, чтобы стать звездой? Ответь мне, да или нет?